Тук Chevrolet Cruze. Долго мучился, не знал, что такое. Менял опорники летом. Прошло полгода. Не знаю, буквально через 2 недели опять началось. В итоге через полгода решил поменять амортизаторы и отбойник полностью. В итоге вот смотрите. Вот они болтаются. Из-за этого стуки. Сейчас поменял полностью амортизатор, пыльник и опорник. И все стуки пропали. А мучился, не знаю, сколько времени катался, искал эти стуки. Кажется, вот и второй амортизатор также. Вроде бы что тут, может, резинка. Так что вот, пользуйтесь. Это болезнь у них.